Украинский агробизнес испытывает недостаток финансирования. Этот форум призван помочь агробизнесу понять, какие есть источники финансирования, кроме традиционных банковских кредитов, которые сейчас в основном используются. Кроме кредитов, это биржевое финансирование, которое сейчас в основном используют крупные компании. Мы расскажем на этом форуме, как могут использовать мелкие и средние компании биржевое финансирование. Это частные фонды, это разного рода Программы, которые известны в Киеве, но мало известны в регионах, USAID, ЕБРР и так далее. Но я думаю, не секрет, что внутреннего финансирования в Украине нет. Для аграрных проектов, для неаграрных проектов есть банковские деньги, банковские кредиты, которые традиционно требуют залога. И э, они могут использоваться только для оборотного капитала. А для стратегического развития, для инвестиций именно в новое оборудование, в какое-то увеличения мощности предприятий нужны не банковские деньги, нужны инвестиционные деньги, которые в основном приходят из-за рубежа, либо по программам фондов USAID и EBRR, либо от частных и институциональных инвесторов, либо через биржу, либо напрямую. И вот о всем этом будет рассказано на форуме. Будут хорошие докладчики, интересные доклады, рекомендую посетить.